Так, цены в Буковеле. Часть 3. Что у нас сегодня на обед? Бограч. Трелочка бограча, вот такая с мяском. Довольно вкусная, 950 гривен. Салатик Гуверла. С какой-то картошкой 3, с капусточкой стоит всего лишь 700 гривен. Вот да, комплимент от заведения Принесли бесплатно. Здесь салфо, намазки и тому подобное. Дальше. Соленья. Два помидорчика, 150 гривен. Э, огурчики, баночка 130 гривен, капуста просто 100 гривен. Короче, 500 гривен с Дальше, что у тебя тут? Картошка. Картошечка жареная 480 гривен, по-моему. Да. Борщик, подается продается в хлебушке с салом. Да. Порядка 1200. 1200, 1200 гривен, да? э, дальше. Значит, это ребрышки. Ребрышки вот такие свиные. Поставят очень вкусные. За 100 грамм 500 гривен, здесь порядка 300 грамм, полторы тысячи гривен и ребрышки. Дальше, тарелочка солений, соленья, ой, сало. Тарелочка сала с цибулей 800 гривен и с цибулькой к супчику. Вот такие цены, короче, легенький такой, ну как нормальный обед, здесь обойдется порядка 7000 тысяч гривен на двоих. Мы, кстати, занимаемся хотением самослужбного зерна. 2950 евро. Можно зарабатывать 15-30 тысяч гривен в месяц на одной. Мы работаем по всей Украине, больше 1000 локаций. Доставка по Украине бесплатно. Контакты здесь в описании. Обращайтесь. Всем приятного аппетита.